Какое сегодня число? 18 января 2014 января февраля 2014 года. 20 часов сколько времени? 20 часов где-то 20 минут. 10 минут назад начался штурм Майдана. Мы только подъехали с Одессы. Идем по Крещатику. Последние дни правления Януковича. Девочки, давайте рядом держаться. Вика Сибирь, Надия Яшан и Алена Балаба. Все, кто решился из Одессы поехать. идет штурм. 50. Единственное, что со стороны Крещаника, там европейский просто, то, это будет настоящий. зупиниться. Газ сюда чувствуется. А взяли эти вот? Они мало чем помогают. Мы на Хрещатике, идет штурм. Ну мы, мы в 100 метрах, только слышим кричат зупыныться, зупыныться со сцены. Да и хер с ним. Вот сейчас я в 100 метрах, мы уже главпочтампу подходим. Да есть куча куча телефонов, езди на чего. Давай, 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 давай. Народ уходит. введено чрезвычайное положение. Девочки, где мы встречаемся, если что? Угу. Давайте каждый час. 10, 11, 12. Машины. Да, ну, Если потерялись, а мы потеряемся сейчас. Давайте сейчас 8, давайте в 10 часов. Все, и не лезьте, хорошо в стороночке стоите. Hvala što ste se sviđali Хрещатик з європейської площі. Стабілізуйте ситуацію і не піддавайтеся провокації. Захисники з інститутської зверху. Не переслідувати Беркуту у випадку відступу. Не переслідувати. Будь ласка, Разрешите. будьте обережними всіх біля вогню. Тушимо, якщо хтось дуже швидко, тримаємо і пильнуємо одного. Стоїмо брат за брата, як так, як в наших піснях співається. Ми не тримаємось, будьте обережними. 好的好的好 I'm going яка піднімається на боротьбу. Ми звідси не відступимо ні на мета. Ми ні на один крок не відступимо. Ми захисемо наш майдан, захисамо честь України, ми будемо згодом. Если побратима. Якщо ближче до то и тоді до то проспілок. Завжди з нашими побратимами. Я буду знаходитись до кінця. Я обіцяю, що більше та свобода не получе, не влочить. Я обіцяю вам! Дякуємо! Тримаємося! Вітайкочку! Я хочу що руководителем подразделений внутренних войск, которые находятся сейчас на Майдане. Остановите ваше движение. Точно ему на Он хочет переговор. Единственным условием остановить движение сверху. Остановить движение внутренних войск. Мы готовы. Остановите. И каждый из вас, каждый из вас, находящийся на Майдане, должен быть сильным духом. Мы отсюда никуда не уйдем. Это островок свободы. И мы защитим его. Что за вам прийти? Арсений Ясенев. Мы взлетаем. Правоохоронних органів і до Віктора Януковича відкличте своїх цепних собак, які стріляють по мирним людям.